За кого голосовали на последних выборах президентских? Я из России, я за Путина. Но я вообще не голосовал. Я вообще не голосовал. Ну, если бы голосовал за Путина, бы голосовал бы. Ну, если, бы голосовал, то да, за него. А что в его предвыборной вот, кампании, что в его агитации тебе понравилось? В его программе, программе предвыборной. Мне, если честно, мне вообще ничего, мне вообще пофигу, есть он или нет. Ну, это как просто, как, знаешь, э, как будто нужно, допустим, с утра встать зубы, почистить. Да мне вообще Путин вообще в носки не дышал, мне вообще как бы пофигу, есть он или нет. Но он немножко это, управляет твоей страной, как... он же управляет твоей страной. Но он мне ничего хорошего и плохого тоже ничего не сделал. Он единственное, что делает пенсионерам вообще вот... Мне очень жалко пенсионеров вообще в нашем. Что не помогает Нашим пенсионерам себе. Путин? Ну, кстати, ну, сам ну, пенсионер уже. Он себе ну, помогает, как? он Есть. же пенсионер. Вон видели, какой он замок для пенсионера выстроил с грязевыми ваннами? Есть. Нифига себе не помогает. Но он он не делает как только для себя, он для, народа, он для народа ничего не делает. Он, он Орешник этот сделал только и все. И больше чем может еще. Мне... Ага. А зачем Есть. ты тогда бы за него голосовал бы? Ну, это наше, но ну, это как будто, короче, я не знаю, но это... Тр это не традиция. Объяснить, короче, ну. Не объяснить. Традиция такая. Раз в четыре да, года да, переизбирать да. Путина. Традиция такая.